Всем привет! Вы на канале Хлебушка. И смотрите, какой у меня крутой самолет. Сейчас мы будем его запускать. И будет он летать как настоящий. Ух ты! Где он там? Самолет хорошо летает, когда ветер дует. Что это было? Друзья, а у вас есть такой же самолет, как у меня, какого-то цвета? Вот у меня, например, красный, а у вас какой? Напишите в комментариях. Знаешь, какой у них самолет? Какой? У них есть самолет. Есть, да? А знаешь, какой цвет? Не знаю. Синий. Синий, думаешь? Да. И у них сирень. Вот смотрите, друзья, такой же самолет, как у меня. Друзья, не обращайте внимания, что самолет наш отвалит. Я. А где эта штука? Друзья, вам нравится этот самолет? Если нравится, тогда пишите комментарии. Если не нравится, тогда все равно ставь лайк. Друзья, подписывайтесь на канал и ставьте мне лайки. Всем пока!